Звоним. Почему Винчестер? Samsung. 2M рад. Как бы отвертки нормально не нашел. Где-то, видать, затерялась, как всегда у меня. Как обычно бывает. Так, еще раз повторю, Samsung. Рада. М2 рад. М2. Вот как бы поломка. То, что перестал видеть сам систему. Крутится. Сразу приступаем к разборке этого всего лишнего. Снимать. Сразу к делу. Отвертку использую вот обычную китайскую подборную. Так. 6 болтов сейчас открутим. Герметично все должно быть. Опасаться, даже пыль не попала. То есть как попасть там все равно. Я имею в виду, что не так уж и много было. Все это на скоренькую. Стараться побыстрее закрыть, закрутить. Ни влажности, ничего туда. Вот как бы. Снимаем крышку. Есть что-то непонятно. По сути, должно. Вот. Нашло. Это наклейка. Тем более в этом месте. Похер. Легко открутилось в этом месте. Ну, сейчас должен открыться. Вот. Так, смотрим. .
Головка. Делаем. Вот он. Вправо. Так она должна крутиться свободно. Так, это само запоминающее устройство у нас. Их таких два, может быть 3. Видите? Вот такая вот фигня. Судя по ним, то есть если у вас больше памяти на жестком, значит их может быть больше. Бывает 3, бывает 4, наверное, ну, хотя не видел еще таких. Так, это усилитель стоит. Вот считывающая информацию. Да, видно, видно. Нет, не видно. Вон он, чипик маленький. Вот. Ну, вроде все, что я хотел сделать, сделал. Сейчас все это по-быстрому закрываем. И все. Он опять жив должен быть. По крайней мере, я так думаю. Посмотрел просто. Блин. Смотрел всякие ролики. Вроде как говорят, так помогает. Я еще боюсь про пыль. Все по-разному говорят. Некоторые, что пыль попадет. И все, капец. А некоторые говорят, главное, что немного. Так, на это пофиг. Царапины видел. Все, вычерпали. Блин. Это плохо, конечно, если пыль попала, то все. Будем молиться, что не помнится. Так, ну вроде, но играем скорее, а больше косяков не наделали.
накосячил. Вот опять принесла. Красиво. Да. Это все муторно, конечно. Зато или же ничего, или хоть как-то что-то. Так, ну теперь точно все. Хватит его облизывать, будем закрывать. Собираем обратно его. К одному. Так, вроде всего стало на место. Что-то нет, не еще. Вот так. Все, скручиваем, скручиваем, скручиваем. Тверка, конечно, не стандарт. Чего? Мы здесь справляемся.
отвертку вообще ужасно крутить. Зато будет ток, надеюсь. Ну это все. Всем спасибо.